Когда в городе минус 10, на стройке это минус 20. Потому что ветер там дует сильнее, чем в жизни. Все сидят по офисам и кафе. Ну, зима, ну, холодно. А ты стоишь на лесах. Пальцев не чувствуешь. И единственный вопрос. Не замерзнут ли люди? И дотянем ли мы сегодня объем? Никто не видит обледенелые перчатки, чай из грязного термоса, сигарету, которая не загорается от ветра. Но всем очень нравится нафоткаться на фоне готового здания.